Сладука? Всем приветик. Всем приветики. Цветочки какие красивые, да? Да. Всем привет, добрый день. Сегодня вторник. Кстати, у нас солнышко заливается. Уже пригревает немножко. Ночью был снег, ходили, чистили, но растаял. И сынулька уже час мы, наверное, шли с садика, если не больше. Они в садике гуляли и теперь еще дома, да, сынульчика? Не затянешь домой. Что там случилось, малыш? Это штапля, что ли, у тебя там, да? Угу. У нас пришел с садика и занимается лепкой. Что это ты зеленое нарезал, сынулечка? Это огурчики, ты сказал, да? вот огурчики, а вот помидорчики. Какая прелесть, ты умничка. Ты так старательно режешь, да, малыш мой? Умничка. Все, я остальное Потом доделаешь, да? Пойдем помоем ручки. Пойдем. Наш обед сегодняшний — это куриные шницели. Я сделала их в духовке. И пюрешка. И салатик сделала. Муж спит с ночной еще смены, поэтому я себе немножко совсем сделала. Огурчик, помидорчик, лук. Посолила, поперчила. И мне захотелось бальзамику эсиком все приправить. То есть бальзамическим уксусом, да. Желаем всем приятного аппетита. Хочу показать вам витаминки, которые мы с сынулей купили в аптеке. Мы пили от этой же фирмы, только они были в форме мишек. Вот эта фирма, а это такие как капельки Gummy Drops. Здесь 60 штук, стоили они 4,95. И, в общем, да, хотела сказать, до 2 лет мы пили витамин D. Прописывал нам детский врач. Масло, в общем, капельки. Только когда сынуля родился, выписали таблетки, их нужно было толочь и, в общем, разводить в жидкости и давать. Или с молочком, или так. В общем, сынулька, я не знаю, как-то давился постоянно. Я попросила, чтобы в масле выписали. Выписали масляные капельки. И, в общем, до 2 лет мы давали. Врач выписывал. А потом как-то, по-моему, она и говорила, да, до 2 лет давать. И потом как-то мы перестали. И вот такие вот стали давать витаминки. Это, конечно, спорная тема. Полезно это или нет. И вот здесь, да, 60 штук. И вот состав. Витамин D здесь 100% покрывает. В общем, с 4 лет эти именно витамишки. Сынуль как раз 4 годика. И даже для взрослых написано для всей семьи. Девочки, напишите, пожалуйста, даете ли вы какие-то витаминки, особенно кто живет в Германии, витаминки дополнительно детям или витамин D. Примерно, если у кого-то есть детки в таком возрасте, немножко помладше, постарше. В общем, да, цена. И хотела показать вот такой вот Hustensaft, в общем, сок от кашля. Очень классный. Он от сухого кашля, без алкоголя. Там шприц, в общем, да, без сахара, без красящих веществ. И там мерный шприц, да, я уже сказала, 100 мл. Стоил он 5,95. Проспан нам не помогает уже. Поначалу как-то помогал в прошлые года. А в этом году что-то или такие инфекции ходят в садике, или... В общем, не особо он помогал. Ну, я, конечно, редька лечу, редька с медом. И я попросила что-то другое в аптеке. И как раз получилось так, что мы попали к самому шефу аптеки. И он вот этот сок посоветовал. Очень классный. Несколько раз я подавала. Или на самом деле сынулька уже выздоравливал. Или на самом деле очень хороший он. Мне понравился. Могу порекомендовать. Стоил 5,95, да, 100 мл здесь. И вот таких нам подарочков надавали, как всегда в нашей аптеке. Хибискус, апфельты, в общем, да, такой аптечный.
чай с гибискусом и яблоком. Еще не пробовали, 2 штучки. И вот такую вот кройперзальц. Уже как-то давали. Соль с травами, зеленью. В общем, написано к мясу, к рыбе, к картошке, ко всему чему угодно. Здесь морская соль и 40% трав всякие. Базилик, майоран. В общем, попробуем базилик. Что хочу вам показать. На кухне у меня такой шкаф со специями, с сыпучими продуктами. И вот эти полочки, что я купила в Лидле, вот так я подвесила здесь. Для завтрака такие пакетики. Бумага для выпекания. И вот такая вот фришфальтефолия. В общем, такая, как сказать, пленка пищевая. Так я приделала. Ну, не знаю, насколько это будет удобно. Хочу попробовать. Бумага для выпекания не совсем туда входит. Здесь так и так буду проводить ревизию. В общем, буду пробовать, удобно или нет. Еще вторая у меня полочка такая осталась. Но держится очень хорошо. Я даже не ожидала. Она даже вот прям крепко сидит, в общем. Вот моя водичка, которую я набирала на крещение. Целых 3 бутылки 1,5-литровых подписала вот таким неизмываемым маркером. Я уже в прошлом году не набирала почему-то, я даже не знаю почему, пропустила, по-моему. А так у меня всегда стоит такая водичка, и сынульку умываю, и дочка, когда маленькая была, умывала и давала пить. В общем, я верю в такую водичку. Она стоит, я даже делала эксперимент, она у меня, ну, правда, в банке стеклянной стояла лет 5, и была прозрачная, светящаяся, искрящаяся. Это просто что-то удивительное, но я верю в такую водичку. Хотела показать вам, начала я тут свое мастерство. Меня спрашивали, что зачем я столько подсвечников купила, буду, наверное, зажигать и в каждой комнате расставлять подсвечники. Нет, я кое-что хотела сделать. И вот такой вот у меня пистолет для горячего клея. И я, может, пару раз им клеила. Уже тоже пару лет назад пару раз попользовалась. И, в общем, вот такой вот чемоданчики был. Здесь запасные части, насадки всякие разные. Не выходит клей. Я уже грела его, наверное, полчаса. Я не знаю почему. Потихоньку, понемножку клей выходит. В общем, на пару раз мне приклеить хватило. А больше клей не выходил. В общем, как только не грела, что только не делала. Сняла уже эту насадку и прочищала. В общем, пришлось мне купить новый. И вот такой красавчик я себе купила. Такой вот мини Хайсклеба пистоли. В общем, такой пистолетик. Он стоил 5 евро. Этот, конечно, большой. Стоил тоже недорого. Он стоил, по-моему, 7,99. Но неважно, в общем. И я к нему накупила уже патроны такие вот большие. Ну, как широкие, большие. Ну, посмотрю, может быть, как-то муж его у меня отремонтирует. Вот такие вот были патроны с ним. Дешевые. В Лидле тогда я набрала. И, в общем, я купила тоже вот. Туда подходят только маленькие, такие мини-стикс. 1 евро здесь 12 штук. Там даже есть, которые в темноте светятся. Вот такой пистолетик 5 евро. Здесь тоже запасные у него штифты. И вот такой Бастелайм, такой клей купила. Тоже стоил 1 евро. Здесь можно клеить почти все, что угодно. Тут перечисляется. Вот, в общем, бумагу, дерево, пробку, кожу, фильц, бумагу, все что угодно, в общем. В Теге можно найти все что угодно, кто рукоделием занимается, но это, наверное, всем известно. Хороший магазин, мне нравится. Андрюш, поздравляем Пушка. Пушок, привет! Посмотрите, как наш Пушок уже вырос большой, какой огромный. Андрюша сказал поздравлять Пушка с Новым годом. Мы его еще не видели в этом году. Пушочек. Реваший. Вики от люстры здесь такое мерцание. Потом все мерцает на съемках. Ты сладкий. На ковер садись. Да ничего, Вики, тепло. Да. Вот может на полу поставить. Смотри. Ребята играют, как красиво. Два мальчика. Ой, и волосы понюхать надо. Он тебя любит, Андреюшка. Бум! Андрюш, бум! Вот Пушок, да?
Вот большой такой стал, Ванзен. Валяйся. Притворяющийся? Андрей, он большой стал, да? Вытворяльщик. А, вытворяльщик. Он